Salam, Səs televiziyasında xəbərlərə baxırsınız. Əvvəlcə qısa xəbər başlıqlarına nəzər salaq, sonra isə daha ətraflı. Azərbaycanın növbəti siyasi qələbəsi, Qazaxın 4 kəndi qaytarıldı. Prezident İlham Əliyevin Euronews kanalına verdiyi müsahibədə hansı mesajlar var? Azərbaycanda orta aylıq əmək haqqı artacaq. Bakıda zəlzələ təlaşı, hansı binalar sökülür? Azərbaycan və Tacikistan prezidentləri mətbuata bəyanatlarla çıxış ediblər. Bakıda sürücü xanımın yolunu kəsib, dəyənə ilə ona hücum etdi. Qazax rayonunun 30 il işğal altında olan Bağani Sayrım, Aşağı Əskipara, Xeyrimli və Qızılhacılı kəndləri bugün rəsmən Azərbaycana geri qaytarıldı. Bu razılaşma Azərbaycan-Ermənistan sərhədlərinin delimitasiyası üzrə komissiyanın 2024-cü il 19 apreldə əldə olunmuş razılaşma əsasında həyata keçirilib. Hərəyət, ikət bayrağı, dövlət bayrağı qaldırırsınız. Qazax rayonunun 30 il işğal altında olan Bağani Sayrım, Aşağı Əskipara, Xeyrimli və Qızılhacılı kəndləri bugün rəsmən Azərbaycana geri qaytarıldı. Bu razılaşma Azərbaycan-Ermənistan sərhəddinin delimitasiyası üzrə komissiyanın 2024-cü il 19 apreldə əldə olunmuş razılaşma əsasında həyata keçirilib. Delimitasiya işləri nəticəsində 12,7 km uzunluğunda sərhəd xətti müəyyən edilib və Qazax rayonunun 4 kəndinin Bağani Sayrım, Aşağı Əskipara, Xeyrimli və Qızılhacılının ərazilərinin Azərbaycana qaytarılması təmin edilib. Möhtərəm prezident, cənab ali başkomanda, məruz edirəm ki, əmrinizə uyğun olaraq Qazax rayonunun Bağani Sayrım, Aşağı Əskipara, Xeyrimli, Qızılhacılı kəndlərinin ərazisində tarixi torpaqlarımızda müqəssəs sənədlərimiz mövzəyə götürülmüşdür. Hal-hazırda burada fəxarət rəmzimiz olan üçrəngi şanlı bayrağımız dalğalanmaqdadır. Mərzə etdi General Mayor Sultanov. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Azərbaycan! Prezident İlham Əliyev Euronews kanalına müsahibə verib. Bu müsahibədə hansı önəmli mesajlar verilib? İzləyək. Each country, depending on its financial capability and depending on the agenda, should do its part of the job. Prezident Əliyev, həmişə olduğu kimi sizinlə söhbət etmək xoşdur. Biz burada Berlində Petersburg iqlim dialoqu üçün toplaşmışıq. Bu həqiqətən də COP29-a gedən yolun başlanğıcıdır. Sizin komandanız xeyli həyecanlı olmalıdır. Bu ilki COP-dan nə gözləyə bilərik və bu konferans təkcə müzakirə ilə kifayətlənməyərək nə qədər əməl ola bilər? We want to create an environment which will be... Biz bütün tərəflər üçün rahat olan bir mühit yaratmaq istəyirik. Bizim bloklara qoşulmamaq hərəkatında körpü qurmaq üzrə böyük təcrübəmiz var. Bildiyiniz kimi biz 4 il 120 üzvü olan bu hərəkatın sədri olmuşuq. Həqiqətən də düşünürəm ki, biz böyük tərəqqi əldə etmişik. Biz aktiv şəkildə Avropa İttifaqı ölkələri ilə birgə işləyirik. Biz qəbul olunmuş strateji tərəfdaşlıq bəyannaməsini imzalamışıq. Başqa sözlə desək, qlobal cənub və qərb iqlim dəyişikliyi məsələlərinin həlli üzrə əməkdaşlıq etməyə, həmrəyliyi gücləndirməyə, məsuliyyətləri paylaşmağa, iqlim dəyişikliyi məsələlərində etimadsızlığı azaltmağa çalışır. Çünki bildiyiniz kimi müxtəlif fikirlər, müxtəlif baxışlar var. Certain mistrust with respect to the issues of climate change because you know, different ideas, different views. Karbohidrogen yanacaqları məsələsi ötən il Birləşmiş Ərəb Əmirliklərində keçirilən COP28-də diqqət mərkəzində idi. Mənim üçün maraqlıdır. Siz düşünürsünüz ki, karbohidrogen yanacağı istehsalçısı olan bir ölkənin bu yolda liderlik etməsi, dəyişikliklər və keçid etməsi COP tarixində pozitiv bir inkişafdır. Həqiqətən də biz buna nail olmaq istəyirik. Mənim bugün konfransda mesajlarım
mesajlarımdan biri de budur ki, bizi sahip olduğumuzla mühakimə etmeyin. Bizi sahip olduğumuzla, necə davrandığımızla, gündəliyimizlə mühakim edin. Həmçinin başa düşülməsi vacib olan məsələlərdən biri de budur ki, bizim Avropada bloklara qoşulmamaq hərəkatında iştirakımız haqqında dediklərimdən savayı OPEC Plus üzvü olan ölkələrlə əlaqələrimiz var. Biz həm də COP öncəsi həmrəylik zərfi yaratmaq üçün artıq neft istehsalçısı olan bir çox ölkə ilə əməkdaşlıq edirik. Əlavə, daha nə ola bilər? Fikrimcə, neft istehsal edən ölkələr, xüsusən neftin qiyməti yüksək olan vaxtlarda problemin qarşısını almaq üçün daha çox ödəməli, daha çox yardım etməlidir. Belə ki, həmrəylik maliyyələşdirmənin və bizim uğurumuzun ayrılmaz hissəsidir. Solidarity is, I think, integral part. Siz COP29-un necə bir silinməz iz qoymasını istəyirsiniz? Can make additional step. Əgər biz yaşıl dünyaya doğru əlavə addımlar ata bilsək, hiss olunan davamlı addımlar ata bilsək, məncə bu ən mühüm iş olacaq. Eyni zamanda bildiyiniz kimi, COP üçün yeni olan təşəbbüslərdən biri bizim tərəfimizdən irəli sürülüb. Bu, üç ölkənin Troika məsələsidir. Birləşmiş Ərəb Əmirliyinin, indi Azərbaycanın və sonra Braziliyanın təcrübəsindən istifadə edərək üç tərəfli əməkdaşlıq formatı yaratmaq təşəbbüsüdür. Çünki bu üç ölkə müxtəlif regional, siyasi, iqtisadi və s. məsələlərə cəlb olunub. Səylərin birləşdirilməsi, həmrəylik, bir-birini günahlandırmaqdan əl çəkmək lazımdır. Neft olmayan ölkələr neft olan ölkələri barmaqla göstərməməlidir. Kiçik, inkişaf etməkdə olan ölkələr böyük ölkələr qarşısında siz iqlim fəlakəti üçün məsuliyyət daşıyırsınız deyərək tələb irəli sürməməlidir. Bu diplomatiyadır, siyasətdir, maliyyədir və əlbəttə məncə ev sahibi olan ölkə kimi biz bunun üçün platforma yarada bilərik. Cənab Prezident, bu gün bizə vaxt ayırdığınıza görə təşəkkür edirəm. Azərbaycanda bu il orta aylıq əmək haqqının 990 manat olması proqnozlaşdırılır. Azərbaycanda bu il orta aylıq əmək haqqının 990 manat olması proqnozlaşdırılır. Səs TV xəbər verir ki, bu barədə məsələ Dövlət Sosial Müdafiə Fondunun 2024-cü il büdcəsi haqqında Azərbaycan Respublikasının qanununda dəyişiklik edilməsi barədə qanun layihəsinə dair izahatda bildirilib. Qeyd olunub ki, Azərbaycan Respublikasının İqtisadiyyat Nazirliyi tərəfindən 2023-cü ildə təqdim edilmiş məlumatlarda 2024-cü il üçün ilkin olaraq orta aylıq əmək haqqının proqnoz göstəricisi 980 manat göstərilib. Dəqiqləşdirilmiş mikroiqtisadi göstəricilərə əsasən isə bu göstəricinin 990 manat olması proqnozlaşdırılır. Bakıda yüksək mərtəbəli binaların zəlzələyə davamlılığının müntəzəm monitoring ilə bağlı layihə hazırlanıb. Bakıda yüksək mərtəbəli binaların zəlzələyə davamlılığının müntəzəm monitoringi ilə bağlı layihə hazırlanıb. Bunu Azərbaycan Memarlıq və İnşaat Universitetinin Zəlzələ Mühəndisliyi Elmi Tədqiqat Mərkəzinin direktoru Azər Qasımzadə Bakıda keçirilən katastrofik risklərə qarşı dayanıqlı maliyyə sistemi konfransında bildirib. Onun sözlərinə görə, sığorta şirkətləri həmin binalardakı mənzilləri sığorta edərkən monitoringin nəticələrini nəzərə alacaqlar. Paytaxtda tikilən binaların zəlzələyə davamlı olub-olmaması ilə bağlı isə cəmiyyətdə təzadlı fikirlər mövcuddur. İnsanların bir qismi yeni tikilən əvvəlki binalar kimi keyfiyyətli olmadığını desə də, bəziləri hazırki binaların müasir standartlara cavab verdiyini düşünür. Bəs reallıq vəziyyət necədir? Paytaxtda inşa olunmuş binalar zəlzələyə dözümlüdürmü? Mövzu ilə bağlı danışan əmək məsələləri üzrə ekspert Ramil Osmanlı bildirib ki, Bakı şəhərindəki binalar zəlzələyə orta davamlılığı ortalama 8-9 bal olaraq nəzərdə tutulub. Azərbaycan və Tacikistan prezidentləri mətbuata bəyanatlarla çıxış ediblər. Hər iki dövlət başçısı mühüm mesajlar verib. Ətraflı video süjetdə izləyək. Уважаемый İmam Əli Шарипович, уважаемые гости, дорогие друзья, для нас большая честь принимать нашего дорогого гостя, большого друга Азербайджана, президента братского Таджикистана Имама Али Шарифовича Рахмона с государственным визитом. Мы сегодня и в расширенном составе, с участием членов делегации, также встречи тет-а-тет, обсудили широкий спектр вопросов нашего взаимодействия, дали конкретные поручения членам правительств наших стран по реализации многих проектов экономического характера, проектов, связанных с промышленной кооперацией, сотрудничеством в гуманитарной сфере. И к концу года, когда Имам Али Шарипович вновь нас посетит, мы еще раз пройдемся
по всем вопросам и будем контролировать реализацию данных поручений. Я пригласил президента Таджикистана принять участие в климатической конференции в ноябре. Это приглашение было принято. Мы активно готовимся к проведению этого международного мероприятия и рассчитываем на активное участие Таджикистана. И уверен, что наши таджикские друзья внесут большой вклад в успешное проведение этой конференции и достижение хороших результатов. Основа нашего взаимодействия – это воля наших народов, которые на протяжении многовековой истории сотрудничали, дружили, вместе созидали. Сегодня наши межгосударственные отношения вышли на самый высокий уровень. Мы только что подписали декларацию о стратегическом партнерстве, что отражает характер, дух наших отношений, а также волю наших народов. Декларация охватывает практически все сферы взаимодействия. В ней выражена взаимная поддержка и нацеленность на конкретный результат. Мы сегодня подробно обсудили вопросы экономического взаимодействия. Наряду с декларацией о стратегическом партнерстве подписано еще 13 документов, всего 14, часть из которых подписана здесь, часть была подписана ранее. Это укрепляет значительно договорно-правовую базу наших отношений. В преддверии визита президента Таджикистана был проведен бизнес-форум, в рамках которого также были подписаны документы, меморандумы о взаимопонимании, о которых сегодня нам докладывали. И думаю, что это позволит нам значительно нарастить объем взаимной торговли. Дни культуры Таджикистана в Азербайджане, которые проходят в эти дни, длятся несколько дней, почти одну неделю, также являются важным событием в двусторонних отношениях, а также, думаю и уверен, что доставляет радость азербайджанским зрителям, которые имеют возможность ознакомиться с богатой культурой таджикского народа. Мы сегодня подробно обсуждали вопросы, связанные с промышленной кооперацией, и то, о чем говорили, и те поручения, которые были даны членам правительств, уверен, будут реализованы в кратчайшие сроки. Транспортная сфера также была в центре нашего внимания. Мы подробно прошлись по вопросам, связанным с логистическими звеньями, с тем, чтобы сделать средний коридор и часть его транскаспийский транспортный коридор более привлекательным для грузоотправителей из Таджикистана. Я информировал моего коллегу, что Азербайджан на своей территории практически завершил все основные транспортно-логистические проекты и сегодня готов принимать большие объемы грузов из разных направлений, с востока на запад и обратно, с севера на юг и в обратном направлении. Мы также обсудили сегодня вопросы, связанные с геополитическими изменениями, ситуацией в мире, ситуацией в наших регионах, подробно прошлись по укреплению мер безопасности и наращиванию сотрудничества в этой сфере, равно как и вопросы, связанные со сферой образования, культуры, сельского хозяйства. Иными словами, даже состав делегаций наших стран говорит о широкой повестке дня. Но и главное, конечно, это искренность в наших отношениях, дружеский, братский характер отношений между Таджикистаном и Азербайджаном. И, конечно же, личные контакты глав государств. Я в прошлом году дважды посещал Таджикистан с государственным визитом, а также имам Али Шарипович пригласил меня в качестве почетного гостя на саммит глав государств Центральной Азии. Также в прошлом году мы проводили саммит глав государств Центральной Азии Азербайджана
в рамках программы ООН СПЕКА, и Имам Али Шарифович посещал нас. То есть наши регулярные контакты в Таджикистане, в Азербайджане, не говоря уже о встречах в рамках международных мероприятий, конечно, являются важнейшим фактором нашего взаимодействия, дают мощный импульс всем направлениям с тем, чтобы насыщать отношения конкретикой. Я еще раз, уважаемый Имам Шарифович, вас от души приветствую. Благодарю, что приняли приглашение, совершаете государственный визит. Желаю братскому народу Таджикистана под вашим руководством новых побед. Я, как человек, который посещает Таджикистан уже на протяжении почти что 20 лет, каждый раз являюсь свидетелем масштабных преобразований, развития экономического, социального, успехов в градостроительстве. И каждый раз, посещая Душанбе, вижу, насколько становится город красивее и удобнее для жителей и для гостей. Поэтому еще раз поздравляю со всеми свершениями и желаю вам и братскому таджикскому народу новых успехов. Спасибо, уважаемый Иван Генидарович, уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа. Прежде всего, хотел бы сердечно поблагодарить президента Азербайджанской Республики, моего дорогого друга и брата Ильхама Гидаровича Алиева и братский азербайджанский народ за традиционное гостеприимство, высокое внимание и радушный прием. Очень рад посетить в очередной раз прекрасный город Баку с древней историей, которая сегодня является одним из крупнейших промышленных, экономических и научно-технических центров региона. Неповторимый облик столицы Азербайджана является воплощением динамичного социально-экономического развития страны и устойчивого роста благосостояния азербайджанского народа. Наши сегодняшние встречи прошли в конструктивной и доверительной атмосфере, характерной таджикско-азербайджанским отношениям, дружбе и сотрудничеству. В ходе переговоров мы обстоятельно обсудили весь комплекс взаимоотношений двух стран. Достигли ряда важных договоренностей, которые значительно укрепляют базовую основу их долгосрочного развития. Как отметил уважаемый Ильхам Гейдарович, сегодня мы приняли историческое решение, которое поднимает уровень наших межгосударственных отношений до стратегического партнерства. Данное решение, безусловно, открывает новую страницу в истории нашего сотрудничества. Со своей стороны, хотел бы отметить важность поддержания регулярного политического диалога на всех уровнях. Таджикистан высоко ценит личный вклад президента Азербайджана Ильхама Алиева в развитии двусторонних отношений наших стран. Во время переговоров особое внимание было уделено вопросам практической реализации договоренностей, достигнутых в ходе прошлогоднего государственного визита президента Азербайджана в Таджикистан. В центре нашего внимания были вопросы развития торгово-экономического сотрудничества. Поручили правительству наших стран взять под строгий контроль полную реализацию межправительственного плана мероприятий по экономическому сотрудничеству до 2025 года. С целью более эффективной работы совместной межправительственной комиссии по вопросам торгово-экономического сотрудничества мы предложили поднять уровень ее сопредседателей
до вице-премьеров. Также обменялись мнениями касательно содействия развитию межпарламентского диалога. В ходе переговоров мы вновь обозначили свою готовность в приоритетном порядке рассмотрели возможность участия азербайджанских компаний и финансовых учреждений в реализации проектов и программ в Таджикистане. Бизнес-форум, который прошел в Баку в рамках нашего визита, показал, что стороны располагают широкими возможностями для развития своих торгово-экономических связей. Выражаю надежду, что его результаты наряду с подписанными сегодня двусторонними документами дадут импульс нашему сотрудничеству на этом направлении. Стоит отметить, что общая сумма подписанных в рамках форума коммерческих контрактов и договоров в целом составила свыше 700 миллионов американских долларов. Далее конкретные поручения профильным министерствам и ведомствам выработать новые подходы к расширению номенклатуры взаимного поставляемых товаров с целью расширения объемов товарооборота между нашими странами. В ходе переговоров мы уделили особое внимание аграрной сфере. Мы приветствовали подписание дорожной карты по развитию сотрудничества в области туризма. В этой связи поручение профильным ведомствам в том числе принять меры по возобновлению прямого авиасообщения между нашими столицами. Отдельное внимание уделили сферам транспорта и коммуникаций. С удовлетворением отметили тенденцию роста объемов грузовых перевозок таджикских государственных и коммерческих структур по территории Азербайджана. Мы выразили признательность азербайджанской стороне за предоставление таджикским грузоперевозчикам приемлемых транзитных тарифов. Важное место в наших переговорах занял вопрос культурно-гуманитарного сотрудничества. В этом контексте акцентировали внимание на развитие сотрудничества в сфере образования. Договорились увеличить количество взаимно выделяемых квот на обучение в вузах двух стран. Культурные мероприятия, которые проводились в рамках визита, еще раз подтвердили интерес и стремление граждан наших стран к знакомству с культурными достижениями друг друга. Мы предложили нашим друзьям провести в следующем году в Таджикистане День культуры Азербайджана и в рамках этого мероприятия организовать фестиваль дружбы таджикского и азербайджанского народа. В ходе переговоров были обсуждены риски и угрозы безопасности. Со своей стороны, хотел бы отметить, что нынешняя ситуация в мировом сообществе продолжает оставаться сложной и напряженной. Пользуясь возможностью, хочу подчеркнуть, что Таджикистан выступает за решение всех противоречивых и конфликтов мирными путями. Мы выражаем свое удовлетворение уровнем и содержанием плодотворного сотрудничества с Азербайджаном в сфере безопасности. В этом контексте важное место отводим борьбе с терроризмом и экстремизмом, проявлениями радикализма, транснациональной организованной преступностью, включая киберпреступность и контрабанду наркотиков. Считаем необходимым по этой линии усилить координацию работы спецслужб и других профильных ведомств. Высказались за продолжение практики поддержки инициатив друг друга в рамках международных и региональных организаций. Приветствуем проведение Азербайджаном в этом году очередной сессии конференции сторон Рамочной конвенции ООН по изменению климата, КОП-29.
хотел бы подчеркнуть, что мы с оптимизмом смотрим на перспективу развития таджикско-азербайджанских взаимоотношений. В завершение хотел бы еще раз выразить вам, уважаемый Ильхам Гейдарович, и братскому народу Азербайджана искреннюю благодарность за радушный прием и братское гостеприимство. Также хочу отметить, что я в целях продолжения нашего конструктивного диалога с большим удовольствием пригласил моего дорогого друга и брата Ильхама Гейдаровича Алиева посетить с визитом Таджикистан. Большое спасибо. Благодарю вас. Bakıda taksi sürücüsü xanım sürücünün qarşısını kəsərək ona dəyənəklə hücum edib. Həmin anlar kameralara anbaan qeyd olunub. Bakıda taksi sürücüsü qadın sürücüyə qorxulu anlar yaşadı. Bu anlar həmin xanımın nəqliyyat vasitəsində olan video qeydiyyatçısı tərəfindən lentə alınıb. Video görüntülərdən də aydın olur ki, hadisə mayın 23-də saat 11:36-da Bakı-Sumqayıt yolunun beynəlxalq avtovağzal kompleksi yaxınlığından keçən hissəsində baş verib. Məlum hadisənin daha ətraflı təfərrüatlarını öyrənmək məqsədi ilə video görüntü ilə bağlı Baş Dövlət Yol Polisi İdarəsinə sorğu göndərilib. Faktla bağlı araşdırma aparılır. Səs TV xəbər komandasının bugünə çatdıracaqları bu qədər. Studiyada Aysel Rafət qızı idi. Hələlik.